We come now to verses 16 to 20. Итак, мы приходим сейчас к 16 по 20 стих Деяний. We have the betrayal of, or the story of the betrayal of Judas. И у нас тут история о Иуде и как он предал Иешуа. Okay. And it says, brethren, we need to understand the scripture, that the scripture should be fulfilled. И он тут говорит, что, братья, мы понимаем, что Писание должно было быть исполнено. Which the Holy Spirit spoke before the mouth, before, by the mouth of David, concerning Judas. Который говорит, что Дух Святой сказал через Давида, до того, как будет через Давида. Who was to guide them and those who took Yeshua, который должен был быть с теми, который забрал Иешуа, because he was numbered amongst us, потому что он был числен среди нас and received a portion of the ministry. И получил часть служения. Peter is pointing out here that this is a fulfillment of scripture. Петр говорит, что это часть, это исполнение слова. He's addressing those who's present and calls them brethren. Он He's addressing those who are present, and he calls them brethren. И он обращается к людям, которые сейчас находятся в этой комнате, и их называть братьями. He's referring to the 120 in the upper room. Он говорит с тем 120, которые наверху. The Greek literally means brother men. Греческий означает Божьи, нет, братья мужчины, именно мужчины. It's a more dignified and respectful title. Это более почетный титул. Peter tells us that it was necessary that this scripture was fulfilled. И Петр говорит, что надо, это было потребностью сказать вот это место Писания. Okay, we need to note the authorship of this scripture. Мы должны знать авторство этого местописания. Yeah, Peter tells us which the Holy Spirit spoke before by the mouth of David. Тут написано, что надлежало исполнить тому, что в Писании предрек Дух Святой устами Давида об Иуде. Here we see the reference to the divine and the human authorship in Scripture. Тут мы видим сверхъестественной и divine, и божественной части то, что о том, что об этом авторстве сейчас. Okay, the divine author being the Holy Spirit, the human being David. Сверхъестественный и Божий и божественный это было Дух Святой, а человечный вот этот вот человеческое авторство это было David. And from the way Peter is saying this, we get that David was writing exactly what the Holy Spirit wanted him to write. И в том случае, как говорит об этом Петр, это означает, что Давид писал в точь, что хотел Дух Святой. The topic of the prophetic word is concerning Judas. И о чем вообще идет это все пророческое слово, это об Иуде. And the sin was that he would be the one to guide the temple authorities to Yeshua. И грех был в том, что он будет, он приведет людей с храма к Иисусу. Yeah, he's using exactly the same terminology that we find in Luke 22. И он использует ту же самую терминологию, что мы читаем от Луки 22:2. 22:24, where you find Луки 22:24. Description of the arrest of Yeshua. Вы тут считаете, что как Иисуса забрали? He goes on to explain the position of Judas. И он тут дальше расскажет, что позиция Иуды. He was regarded as one of us. Он был числен как один из нас. In other words, he belonged to the 12 disciples Yeshua had chosen. То есть он был частью 12 учеников, которые были рядом с Иисусом. He'd also received a portion of the ministry. И он также получил часть служения. The Greek word means that which was ascribed to him. На греческом это означает то, что было дано ему. Okay, so it was obviously that there was a
a type of sharing of the responsibilities. И поэтому мы оттуда читаем, что была часть, они делили свое, ну как не служение, свою ответственность с другими. But of course he lost this at the betrayal. Но он потерял это во время того, как он предал Иисуса. Verses 18 and 19. 18 по 19 стих в Деянии. Yeah. This man obtained a field with the reward of his sin or iniquity. And falling headlong, he burst in pieces in the middle, and all of his bowels rushed out. And it became known to the dwellers of Jerusalem, insomuch that there, in their language the field was called Akeldaama, that is the field of blood. Но приобрел землю неправедную мздою, и когда не зренулся, расселились чрево его, и выпали все внутренности его. И это сделалось известно всеми жителями Иерусалима, как так, что земля, та на отечественном их наречении, называлась Акелдама, то есть земля крови. Okay. Although it says here he purchased the field. Написано, что он приобрел землю. It was actually purchased by the chief priests. Но эта земля была приобретена первосвященниками. But in keeping with Jewish law. Но по еврейской традиции, по еврейскому закону. They purchased it in the name of Judas. Но они приобрели эту землю на имя Иуды. Because the money had been given to him, and they couldn't take it back. Денег было дано Иуде, и Иуда не мог отдать обратно деньги. Они не могли взять у Иуды обратно деньги. Although they had paid him the money, it was blood money. Но когда они ему заплатили, это были кровяные деньги, считайте. It was money that had been given for the life of a man. Это были деньги, которые были даны за жизнь человека. And if you look in Scripture, you will notice that. Anything done in that way had become automatically unclean. И если вы прочитаете в Писании, что все, что вот так вот происходило по таким же событиям, это считалось нечистой. And there was a judgment and a curse on it. И был суд, и судился Бог за это. Text you can look at in concerning this is Matthew 27. И где вы можете это увидеть, это от Матфея 27 глава. Verses 3 to 10. 3 по 10 стих. Okay. So that's why это потом, вот почему you find here Peter saying that вы видите, что вы видите, what? You see Peter say what? That he purchased, that Judas actually purchased the field. А, вот это, и вот тут вот видите, что где Петр, почему Петр говорит, что Иуда приобрел землю. Because of course, if you read scripture, you notice that he went back into the temple and he threw the money. Вы видите, что он обратно пошел обратно в храм и бросил деньги обратно первосвященникам. And then he went. А потом он ушел и повесился. The death of Judas is described here as he was disemboweled. Тут написано о смерти Иуды, и тут написано, что disemboweled his guts. Что его чрево было распорено. Yeah, that's the way it describes it here. Falling headlong, it says. Он падал вниз. Flat on his face. Падал вниз. He burst open. That's the literal description. Что полностью, как откровенно сказать, он падал вниз, и когда он падал, он полностью разбился. Okay. It's a very gruesome. Очень много крови, очень много всего было, чтобы вы понимали. He burst open. Yeah, okay. But he hung himself, right? We're coming to that. А, тут, да, мы еще дойдем до того, что он повесился или нет. You picked it up well. How does this synthesize then with Matthew 27? И как тогда нам прочитать это, вот это вот полностью
сравнить с Матфеем 27. Okay. Matthew 27, verses 3 to 10. 3 по 10 стих. Let's just read that. Мы просто вот это почитаем быстро. Matthew 27. Матфея 27, 3 стих. When Yehuda, who had betrayed him, saw that Yeshua had been condemned, he was seized with remorse, returned the 30 silver coins to the head Kohanim and elders, saying, I have sinned in betraying the innocent man of, an innocent man to death. What is that to us? They answered, that's your problem. Ooh, these are nice guys. Hurling the pieces of silver into the sanctuary, he left and went off and hanged himself. And the head Kohanim took the silver coins and said, it is prohibited for us to put this into the temple treasury because it is blood money, just what I was telling you. So they decided to use it to buy the potter's field as a cemetery for foreigners. Тогда Иуда, предавший его, увидев, что он осужден и раскаявшись, возвратил 30 серебряников первосвященникам и старейшинам, говоря, согрешил я, предав кровь невинную. Они же сказали ему, что нам до того, смотри сам. И бросив серебряники в храме, он вышел, пошел, удавился. Первосвященники, взяв серебряника, сказали, непозволительно положить их в сокровищницу церковную, потому что это цена крови. Сделав же совращение, купили на них землю грешечника для погребения странников. Okay, what is happening here? Что-то происходит. It says in Matthew 27, Judas hanged himself. Тут написано, что Иуда, по большому счету, повесился. But by doing so, he profaned the city before the morning Passover sacrifice. Но в этом случае он осквернил город до того, как утро наступило во время Песоха. So, his body was cut down. Поэтому его тело было порезано and cast into the valley и был кинувши в долину Нома. The result of this was that his body split. Результат того, что его тело было расчленено and his insides и все внутри его этот разорвался. Okay. Okay. So this is the way you find the connection. They have a question. Who cut him open? Nobody cut him open. He was cut down. Okay. Yeah. From the rope was cut, and they just threw his body into the valley. And the throwing of the body into the valley. It just split open. Говорит, получается, никто его не разорвал, но что получилось, что когда его срезали с дерева, его выкидывали в долину, и когда во время того, как его кинули, наверное, при падении просто тело не выдержало и все разорвало. Вот как. Но мы в Библии не видим, написано, не говорится, кто его снял, но мы можем реально подумать, что это охранники храма. Потому что у них была ответственность, чтобы все было вокруг, все нормально. Поэтому вы получаете два разных рассказа о том, как Иуда умер. И опять вам говорю, это для того, чтобы мы полностью понимали Библию. И нам нужны некоторые истории для того, чтобы у нас был хороший... Хорошее основание. И все, что я вам рассказываю, некоторые это исторические данные, а некоторые это просто данные, которые в Библии четко написаны. Okay. The next part focuses on the field itself. Следующее это рассказывается о самого поле. It states that it became known to all of those who lived in Jerusalem. И написано, что все знали об этом, об этой поле. Все знали, что было куплено эта земля, и кто дал денег. И из-за этого они начали его называть
на арамейском. Акелд. Акелд. Дама. Акелд. Даама. Акелд. Да. Акелд. Ама. Meaning the field of blood. Да, который означает земля крови. Но она получается Акелдама. And Peter points out that this is a fulfillment of earlier prophecy. И Петр говорит, что это и есть часть пророчества, которое было сказано Давидом. And he is referring to. И он говорит это. In verse 20, the book of Psalms. Он читает это из 20-го псалома. Where it says that is inhabitation. What verse? I didn't write it down. It's possibly. Ну, в 20-м, в 20-м. Psalm 69:25. Есть Псалом 69:25. Yeah. 69 глава. 69 глава, 25 стих Псалом. И Псалом 109, verse 8. И Псалом 109, 8 стих. Okay, that should be the. Это вот эти вот будут. Okay. Там к чему. What it says there is that is inhabitation. Be made desolate and let no man dwell or live there, and his office or his responsibility let somebody else take it. В Псалме написано, что человек, который предаст, это будет человек, которого будет земля проклятая, и все, что будет вокруг него, в конце концов, будет знатное как место крови. Okay. Are we mm-hmm. happy with this? The Greek word used here for what is translated in English as office, let me just look at it. Я говорил, что его офис, как бы его местоположение. И на греческом, что тут означает? Acts 1:20 is where we're looking at. So. Это в. Let's see what word it uses here. Here in one translation that I have in English here, it says, "Let someone else take his place as a supervisor." Вот написано, да будет двор его пуст, и да не будет живущего в нем, и достойно да его да примут другой. Живущего в нем тут на английском написано как офис или управляющий на греческом. So I don't know how it's translated in Russian. It's translated as a person that lives there. It's not basically, it's just a household, basically. Wow. So it's not, So not very good translation. No. Nope, not good translation. Okay, the Greek word that's used here. Греческое слово, которое использовано тут. Is what in English is translated as bishopric. Or the office of a bishop. Это на греческом, что означает офис начальника. Mm-hmm. Епископа, да, вот человека, который имеет позицию. Да, человек, который имеет позицию на самом деле. На английском, когда мы используем там слово офис или на русском офис. We say the word office basically, so. It emphasizes therefore the apostolic position. Когда он говорит о офисе тут, он говорит о место апостолов. Это какая сила? So another way to translate this would be let someone take the apostolic position of Judas. И тут он говорит, что пусть кто-то другой возьмет то место Иуды, то есть то апостолическое место, которое должно быть у Иуды. Yeah. About the Psalms that we mentioned here, Psalms. Об псалмах 69-й псалом, который мы говорили, который записали. I'm going to have to look for another word here. I'm not going to get this one. I mean, I might. Imprecatory. I can write that down. How do you write that down? But I can find you. I can get this word in Russian. I M P R R. E-C-A-T-O-R-Y. O-R-Y. What does it give you? Nope, we don't have that word.
Он дал слово, на которое в русском языке не существует. Let me see what I can find you a synonym just a second. Basically, it means that they are prayers which are. There are prayers which are used to call down harm on someone else. Теоретически, что там есть слово, вот, которое означает, чтобы молиться и дать кому-то вред. It concerns a curse. Это как проклятие. Yeah. В псалмах мы читаем. Yeah. As a result of these prayers, как в результате таких молитв, the wicked are judged. The wicked are judged. Злодеи получают судятся. Yeah. Maybe another way of saying this is that these are prayers for judgment, righteous judgment. Это молитвы для святого суд, ну, для святого суда, считайте. Yeah. Okay, I use sometimes words which are difficult, but I think that's a very good description of prayers that are prayed for justice. Это молитвы для того, чтобы решалось правосудие. In this case, for justice, and that the portion that had been given to that person would be handed over to someone else. И в этом случае вот это слово, которое используется, что в псалмах и в деяниях на английском, означает, что они молятся, чтобы было правосудие того, что того человека нету, и все, что было у него чистое, было дано правильно другому человеку. Okay. А? There are different methods. Are you okay? Yeah, I'm okay. I don't know if they understand. Вот, смотрите, что он объясняет. Когда Иуда был убит, у него был апостолический позиция, правильно. Когда он предал, он умер, одно свободное место должно остаться, но должно было быть 12. И вот это слово, которое используют в деяниях и в псалмах, есть молитвы, которые мы можем молиться, и должно быть правосудие. Это как бы молитвы, как прямому сказать, это молитвы, как бы, что Бог дал правосудие или там дал проклятие. В этом случае, когда они используют это слово, это значит, что они попросили у Бога, что все вот это, все, что было у Иуды, все, что было передано ему, чтобы служение передалось в правильном понимании этому другому человеку, который придет. Вот что вот сейчас вот идет, о чем контекст. Вот, да. I think you did that very well. Thank you. Okay. Now it's important for me that you understand. Для меня очень важно, чтобы вы понимали. So, if you do have questions, please don't. Если у вас есть вопросы, пожалуйста, не задавайте, не оставайтесь, задавайте. You have my permission to interrupt at any time. У вас есть мое разрешение, что можете меня останавливать в любой момент и что-то спрашивать. Because it's no use to you if you've just got a bunch of words and you. Да, не играет большой, не будет играть большой роли, если вы, я вам скажу много чего, а вы просто не поймете и будете жить дальше, вы не изменитесь. Okay. These are, I hope they're interesting for you, these. Я надеюсь, что это более, как бы, это интересные факты, интересные вещи, которые я вам рассказываю. I'm afraid I'm a peculiar character. I find this enormously interesting. What? I'm a peculiar character. I find these sort of things enormously interesting. Я такой специфический человек. Я очень люблю вот такие вот мелкие детали. Для меня вот ценится. Okay. There are different categories or different ways of interpreting scripture. Есть разные моменты, как можно переводить Писание. In the way that the New Covenant scriptures quotes the Tanakh. В том случае, как Новый Завет передает Танах, то бишь Старый Завет. The form of interpretation that's being used here is known in English as the literal plus application. Используется Старый Завет в Новом Завете, на английском это как бы написано что-то новое, вот эти пророческие вещи, это как бы новая литература плюс. Yeah. Okay.
It's literal plus. We take the literal text, but there is something else that we know needs to be added. Это как мы берем литературу старую, мы говорим, но мы понимаем, что есть вещь, которую нужно добавить, что не было сказано. Okay, we'll be coming. I'll be explaining that a little bit more as we go along. Я буду больше это объяснять, когда мы будем идти дальше. Okay, now we come to the qualifications. Сейчас мы приходим в место Писания, где приходят квалификации. The qualifications for the 12 apostles. Квалификации 12 апостолов. Okay. One thing you have to remember here, одно, что вы должны тут помнить. These are the qualifications that were being applied at that particular time. Эти квалификации, которые были использованы на то время. Okay. I'll come to that. I'll come back to that. Я опять тоже к этому приду больше. So we understand how it progresses. Чтобы вы понимали, как она сильно прогрессировала. Okay, next, chapter 1, 21 and 22. 21 по 22 стих. It says, he has to be of those who have been with us all the time that that Yeshua came and went with us among us, beginning from the baptism of John until the day he was received up into heaven. Of these, one must become a witness with us of his resurrection. Итак, надобно, чтобы один из тех, которые не находились с нами во все время, когда пребывал и общался с нами Господь Иисус, начиная от крещения Иоаннова до того дня, который Он вознесся от нас, был вместе с нами свидетелями воскрешения Его. Okay, specifically Judas, a replacement for Judas had to come from those 120. Человек, который должен был заменить Иуда, должен был быть из тех 120 человек, которые присутствовали в комнате. One who had been with Yeshua from the very beginning. Но тот, который был с Иешуа с самого начала. His whole earthly ministry. Это не означает там его полностью жизнь, а с того момента, как он начал свое служение. And then he specifies that as being from the baptism of John until. И его служение начиналось с того момента, когда он крестился у Иоанна и до того, как он умер и вознесся. So this was the key qualification. Это была главная квалификация того, что ему надо было, чтобы быть один из 12 апостолов. In verse 22 he goes in a little bit more depth. В 22 стихе он идет больше глубже. The baptism of John was the beginning of the gospel story. Крещение Иоанна было начало примерно истории всего служения. Mark chapter 1. Писание, очень много часть Писания, там, где Марка 1 глава. 1 to 14. От 1 до 14. And the ending of it. И заканчивая, would be the day that he ascended into heaven. Это был бы момент, когда он вознесся. And the purpose. И для чего? Is that he would be one also as a witness of the resurrection. Для чего это надо было, чтобы он был как, чтобы тот человек был свидетелем, как воскрес Иисус. So it was important that this was someone who knew the whole thing from beginning to end. Для них было очень важно, чтобы этот человек видел все, что происходило от начала и до конца. Okay. Okay. So those were the qualifications. Эти были квалификации. This is one of the reasons why Paul does not qualify to be a member of the apostolic group of 12. И это и есть самая большая причина, одной из причин, почему Павел не был частью апостолов 12. Although he was recognized and we recognize him. И хоть он и был признан, и мы признаем, что он был апостолом. He didn't qualify. Но он не квалифицировался на быть частью одной из 12. That's why I said we need to understand that these conditions were for that particular time. И поэтому я хочу, чтобы вы понимали, что на то время быть апостолом, это апостолом 12. Это были вот эти вот вещи, которые должны были быть на то время. Есть другие квалификации, которые потом мы признаем, что и должны быть. Но на то время, на тот момент, это то, что тогда должен был, кем должен был быть апостол. That's why Paul wasn't considered at that time. They didn't even mention about Paul. No.
Да. He only comes on the scene by Stefan. Okay. Да, на то время, но и он вообще приходит туда уже в самодеяние после Стефана. At that moment, Поэтому... Paul Saul was a fanatical Pharisee. На то время, вот когда вот это все происходило, он не был Павел, он был Саулом, который был фанатиком. Савлом. Савлом. Он был фанатиком. Он был религиозным фанатиком. Okay. Another key qualification. И еще одна такая ключевая квалификация. That Peter mentions here. То, что говорит Петр. Is that he must have seen. Он должен был видеть. Он должен был видеть и присутствовать. Именно самое главное видеть, как воскрес Иисус. With his own eyes. Okay. Его же глазами. There are two categories of apostles. Есть два вида апостолов. On the one hand, you have the inner group of 12. У вас есть внутренняя цифра 12. And we've just seen what their qualifications. И мы видели, какая была у них квалификация для того, чтобы быть один из начальных 12. But then you have a second apostolic group. Потом, но еще есть вторая апостолическая группа. Of an unknown number. Которых мы, о этой численности мы не знаем. Есть люди, которые в книге Деяния, которые прошли, included James. Яков? It's one of the Яков. Да, Яков. Как Яков Варнава. And also Paul, as we just mentioned. И как Павел. Okay. So then we come to the selection of this 12th apostle. И вот тут мы уже приходим к тому, как они выбирают 12-го апостола. Okay, and we're given two names. У нас есть две имени. We're in verses 23 to 26. С 23 по 26 стих. One of them is Joseph. Один из них это Иосиф. Also called Barsabbas. Как Варсавою. And he also had the he's got a number of names, this guy. У него было куча имен на самом деле у этого. He was also known as Justus. И он также знал как Иустом. Don't get confused. There weren't four people here. There were only two. Чтобы вы понимали, тут не было четырех имен вот сейчас. Вот тут только две. And we have also a guy called Matthias. И у нас есть Матвея. Of the 120 people in that room, only two of them met the requirements. И из всех, самое интересное, что из всех тех 120 человек, которые там было, всего лишь было два человека, которые подходили под эту критерию. Okay. As I said, he had different names. The one, Иосиф. И имел много имен. Known as Barsabbas, means the son of the Sabbath. Варсавой, что означает сын Шаббата. He had this nickname. Почему его так назвали, никто не знает. Писание говорит. The name Justus was a Roman name. А Иуст, это было римское имя. It was probably a name he used officially when he was doing business. Это, наверное, имя, которое он использовал, когда у него был бизнес. Very often the Roman authorities required. Очень часто римляне требовали, чтобы у тебя был римское имя. Because for them the Hebrew names were sometimes just unpronounceable. Для них, потому что в некоторых случаях для них еврейские имена были просто нельзя было их сказать. Okay, the second name was Matthias. А второй был Матфей. Matthew, meaning a gift. Матфей означает дар. Or more specifically, a gift of Jehovah. Или быть более точным, это дар от Иеговы. Side point here, I love studying Hebrew names and the meaning of them. И я люблю учить еврейские имена и что они означают. It can be very, how would I say, exciting. Дар от Иеговы. Yeah. Okay, but it can also sometimes be very enlightening why they have such a name. Ты по характеру человека можешь теперь понимать, почему им дали такие имена.
Okay. Допустим, когда учишь еврейские имена и что они означают. И тут мы очень важный ключ тоже видим, 24-25 стих. Names of these men are put forward. Имена этих людей были поставлены вперед. Что потом случается? There is not an election. Никакого нет, не выбора. Ну, не было вы, ну да, никто не голосовал, не было голосования вот этого, вот не было. Да, Павел не встает, не говорит, так, кто за, поднимаем руки. Не было никаких голосов, голосований не было. Да, кто за Иосифа, давайте поднимаем руки. Нет. We have terrible situations in the community of believers today. У нас есть очень ужасные такие случаи в обществе верующих на сегодняшний день. How many people would love it? We are not a democracy. Как бы люди бы не любили, но мы не демократическая церковь. We are theocracy. Мы теократические. We are under the government of God. Мы под властью Бога. Okay, so what did they do? Что они сделали? They prayed. Они помолились. Wonderful occupation. Отличная работа. They went into prayer. Они пошли в молитву. Okay, we've got these two names. Okay, он говорит, ну все, у нас есть эти два имена. And they prayed, it says. И они молились, написано, что они молились. And they said, you, what do they pray? You, Lord, who know the hearts of all men. И что они молились? Они сказали, ты, Господи, сердце видит всех. Show of these two, the one who you have chosen. Покажи из всех двоих одного, которого ты избрал. To take the place in this ministry and apostleship from which Judas fell. Принять жребий всего служителя и апостольства, от которого упал Иуда. The prayer points out that this is to be God's choice. Тут мы видим четко, чтобы это был Божий выбор. They have sought out amongst them those who would fulfill the requirements. Они уже как бы вытащили тех людей, которые могут быть по критериям того человека. But they are not going to make the choice. Но они не хотят сделать выбор. Okay? They are going to ask God. Они будут просить Бога, чтобы сделал выбор. They prayed exactly. Они просили точно, они молились точно. They did not pray for God to choose which of the two. Они не молились, чтобы Бог выбрал одного из двух. Did you catch that? Вы поняли это? Yeah. Вы поняли? They didn't pray for они... God to choose which of the two. Они не молились, чтобы Бог выбрал кого-то из двоих. Because he had already chosen. Потому что он уже выбрал. Okay. Show us of these two the one who you have already. Покажи нам того, кого ты уже избрал. Понимаете? So God is not in a problem here. Бог уже не, у Бога нету проблемы на самом деле тут, чтобы. Prayer was that God would reveal his choice. Молитва должен был просто показать его выбор. This is the revelation we need in leadership. Это то откровение, которое нам нужно в лидерстве. That God would reveal those who he wants in. Чтобы Бог показал того, кого Он уже призвал и хочет в лидерстве. Если мы будем говорить и спрашивать, как работала первая церковь, вот у нас есть очень хороший пример. Бог знал, кто из двух. Все, что они просили, это чтобы Он показал свой выбор. When they say, you, Lord, говорят, ты Господь, they are pointing out God's omniscience. Бога, его величество. Вот они указывают на Божье величество. They're making known that they understand that God knows the hearts of all men. Они придают значение тому, что они знают, что Бог знает сердец всех людей. Его величество знает все. The Greek word tells us that it is the one who searches the heart. На греческом это означает тот, который ищет сердца. And the request is, in light of the fact that you are omniscient, and you know the hearts of these two men,
Show us which of these two men you have chosen. И во всем этом он говорит, ты величественный, и Боже, ты велик, мы предаем, ты величественный. И ты не просто знаешь, а ты и тот, который ищешь в сердца, пожалуйста, покажи нам, кого ты уже избрал из этих двоих. So prayer was the essence of their choosing. Молитва была самой главной вещью, которую они сделали для того, чтобы выбрать. And in verse 25 they say why they want this. В 25 стихе они объясняют, почему они этого делают. They need someone to take the place of the one who had gone. Им нужно взять нужен человек, который будет вместо того человека, которого уже не существует. There's one mention here. It says in some English translation it uses the word perdition, which means hell. В некоторых переводах они вместо того пишут вместо как бы вместо не служить, а которое будет помогать. Yeah. Perdition was an old word that was used. Помогать — это было очень старое слово, которое было использовано. In one translation I have here it says that he might go to his own place. А в некоторых моментах там, где вот написано, что принять жребий своего служения, в некоторых переводах существует, что он пойдет в свой родной дом, в свое место. What does this tell us about Judah? Что-то нам говорит по поводу Иуды. It tells us that he was never saved. Это нам объясняет, что он не был никогда спасенным только. Он шел за Иешуа просто из-за своих мотиваций. Он мог его и уважал. Иисус мог и удивлять его на самом деле. Но Библия также сама говорит, что он был, считай, ихним банкиром, и денег всегда были с ним. Okay. Question. Если Иисус его избрал, у него был шанс. If Jesus chose him, then he had a chance, right? He had a chance. Да, у него был выбор. God gave him a chance to become a believer, right? God gave him a chance. Да. But it was his own choice. Да, это был его личный выбор. Он, Бог ему дал выбор, это был его личный выбор. Да. So if it wasn't Judas, then someone else would have betrayed him. There would have been somebody else. Да, был бы кто-то другой. But it had to be according to prophecy. It had to Но be someone. Но надо было по пророчеству надо было, чтобы это был кто-то. Who was within that inner circle of friends? Кто был в этом кругу друзей? And Yeshua, of course, knew the prophecy. И Иешуа знал. Иешуа знал пророчество на самом деле. Поэтому, когда он выбирал Иуду, это нам показывает, что он уже знал. Он знал, кто это будет и что будет. И все же, при всех этих трех лет, we could see that Yeshua treated Judas exactly the same as all of the other disciples. Мы видим, как Иисус относился к Иуде, Иуде, как всем остальным ученикам. Could he can так вопрос, Иуда или в аду, или в раю? So the question. Okay, could have Judas just repented and gone with the ministry? This is a difficult question. Он говорит, вот это очень сложно. Нет, вопрос заключается в том, после того, как Иуда покаялся, зная все, что должно было быть, и все, за что произошло, мог бы Иуда дальше вести то служение, которое нужно было? Служение, ну жить. Не, ну, каждый может, но у него же была вера. Вот, so. Yeah, because you're dealing with this idea of predestination, yeah? Well, I don't know. I don't care about. I know whatever happened. I don't question. No. Okay. But they're dealing with this idea of predestination. Yeah. So, but you need to understand. Вы должны здесь все понимать. That even that there could still have been a possibility. Там могли бы вероятности на самом деле. But. No. Okay. We don't know. Exactly everything that happened. Мы не знаем, что случилось. And we don't know how God
works in this one. Мы не знаем, как Бог работал в этом случае. Но я верю, что у всех есть надежда. И каждый человек делает выбор. На самом деле, возможно. Я говорю, возможно. You remember once we read just now what Judas said to the chief priests. Возможно, что когда Иуда сказал все первосвященникам, I have sinned. Я согрешил. Я согрешил. Я дал вам невинного человека. He had the understanding that he had done something wrong. У него было понимание, потому что он что-то сделал плохое. У него было. Yeah. But he decided not to go and speak with Yeshua about. Но он решил не пойти и не поговорить с Иешуой. Possibly. Возможно. If he'd have done that. Если бы он так бы сделал. There would have been a place of restoration. Там было бы место для восстановления. But he decided to end it, to take his own life. Но он решил закончить самоубийством. Okay. Понятно? So, what the whole context of that is very difficult to understand. В чем все это заключается, очень сложно понять на самом деле. The prophecy should have been just fulfilled. That's yeah. Да. Basically, the prophecy had to be fulfilled. На самом деле, пророчество должно было быть использовано. Because a lot of people say, poor Judas, he was born to betray Jesus. How sad. Like, you know, like God is unjust or something. I personally don't believe. Он говорит, я так не верю. I personally believe there could have been. Я на самом деле верю. He was supposed to betray, but the way he ended could have been. Он говорит, я не верю, что. Он говорит, я верю, что он должен был предать, но я не верю, что концовка мог быть таким. Он говорит, like I said, after the betrayal, there was still a possibility. Пророчество должно было быть, Иуда должен был предать. Но концовка могла быть другим, если он бы пошел бы к Иисусу. И все же, когда он прошел всю жизнь с Иисусом, вот эти 3 года, И в глубине души, я думаю, что у Иуды было такое, там, знаете, голос сзади, что говорит, что да, может быть, там есть место для прощения. Remember everything that he had seen. Мы должны все понимать, что все, что видел Иуда, все, что он видел, go back through the Gospels. Идем через Писание. And see everything. He had seen the woman who had been caught in sin, brought before Yeshua, and they told she should be stoned. Если вы видите, что, допустим, тот же Иуда видел, как фарисеи приносят женщину, которая грешила, и говорят Иисусу, ты должен ее закинуть камнями. Что он делает? Yeah. Вы же все должны понимать, что Иуда все это знал. According to the law. Mm-hmm. And yet Yeshua decided he would forgive. И при всем этот вот, я то, что видел Иуда и выражение, Иисус прощал. Поэтому был бы другим концом, было бы все. We could say this is not the same as betraying Yeshua. И в таком случае мы можем сказать, что это не то же самое, что просто взять и предать Иешуа. But then we have to remember what he said. Но нам надо вот тогда вспомнить, что он сказал. He who breaks one law breaks all laws. Тот, который нарушает один закон, нарушает все законы. There's no difference. Нету разницы. Yeah? We make a difference in sin, okay? В грехах мы ставим эти разметки, ставим что больше, что ниже. Whether we think we do or don't, we do it. We make a difference. What? Whether we think we do or not, we do make a difference in sin. Честно, думая, не думая, но мы всегда делаем разницу, когда мы грешим. Okay. И в грехах мы делаем разницу. Let me just try and finish with a nice point here. Хорошо, я сейчас попытаюсь на хорошей ноте тут остановиться. Okay. So. We understand from Scripture. Мы понимаем от Писания, that Judas was destined forever for the lake of fire. Что Иуда был предназначен для гиены, для озера, для озера смерти. We want to have compassion and mercy. Как бы мы не хотели выкрутить. This is the way it is. Вот что случилось. Okay.
В 26 стихе мы видим о том, кого они выбрали. Okay. It talks about lots here. Тут говорится о жребиях. And it says the lot fell on Matthias. И жребий упал на Матфея. This means это значит, the means by which God made his choice clear, что у Бога было же полностью все понятно. In their hearts to elect Matthias. Again. He gave it into their hearts to elect Matthias. Это значит, что они, okay. он дал им добро, он дал им мир, чтобы выбрать Матфея. It talks about lots here. It was probably they wrote his name on something, and they saw how many. Это, когда говорится о жребии, он говорит, что тут, наверное, такая была система, что написали имя и просто все показали. Но что мы должны показать, это не было лотерея, это не было лотерея. Они молились, и они верят, что Бог может показать все, что у Него есть, им. Правильно. И если мы слушаем, чему говорит Бог, Бог может показать все, что Он хочет, все, что у Него, Его намерение. Все наши эмоции, все наши идеи мы в сторону бросаем в молитве. И мы говорим: Бог, покажи, пожалуйста, кого Ты позвал. И нам надо доверять, что Бог это сделает. Окей? And so, 11. So, you're trying to say that all 11 knew that it was Matthew? I think that was Он говорит, я верю, я думаю, что было так. Yeah. she thought that it was something that people threw or like some bracket. Yeah. No. It's possible they didn't even write anything down. Может быть, они ничего не сказали. Может, ничего не написали. They could have just asked. Они могли просто. Они просто могли у другого спросить. Ты кого ты думаешь? Who is God talking to you about? Кто, что Бог говорит тебе? Oh, Matthias. Матфей. Oh, тебе. Матфей. Yeah. Вот. Okay. I have experienced that. Okay? Он говорит, я это видел, я это чувствовал, я видел, что так сделали. И когда выбираешь, когда вот лидерством вы все собираетесь видеть, мы молитесь, мы говорим, я считаю, что вот, что Бог положил на сердце. Okay. Okay. Just one little thing, and then I'll stop because I know. Но сейчас мне надо остановиться, потому что. God made his choice known to them. Бог сделал свой выбор им. We also see that this method. Мы видим, что этот метод, employed in the Tanakh, который был использован в Танахе, to determine God's will, чтобы показать Божью, okay. Божью волю. Leviticus 16. 16 глава Левитам. Leviticus 16:8. 8 стих. Joshua. Иисус Навин. 14:2. 14 глава, 2 стих. Неемия 10. Неемия 10. 34 стих. И Неемия 11. 1 стих. Это божественный метод. Proverbs 16:33 teaches us this. Proverbs 16:33. Притчам 16 глава 33 стих говорит. Okay, just very quickly, Proverbs. Proverbs. Wake up. Proverbs 16:33. One can cast lots into one's lap, but the decision comes from Adonai. В полу бросается жребий, но все же решение его от Господа. Поэтому есть вера, что когда мы это делаем, если мы помолились, Бог поведет нашу руку. Да. Аминь. И мы все попадаем в то место, куда Бог хочет, чтобы мы были. Окей. Окей. All right. We'll stop there.